Ой, дядя Коля, ну мы с ней будем прятаться в елках. Мы идем. Вот такой вот лес у елочек. Мы идем. Тут так классно. Ничего елок. Ну тут можно прятаться от войны. Ничего. Ну тут везде, ну такие самые. Вот это вообще уже распухло. Мы выходим из елочек и смотрим, что там. Привет. Мы проходим. Мы прошли уже. Смотрим. Там Вера себе что-то гуляет. Погуляет Вера. А мы пока что не просимся. Выходим в елочку. Волки всякие. Ключи. Идем к другу. Я один раз там потерял своего папружинчика. Вот там. Он покатился туда в самый низ. Ничего не бачимо. Всем пока. С вами был Коля. Пока!